Вибір віконного карниза справа не з легких, оскільки він несе як практичну, так і естетичну функції. Тож на що варто звертати увагу під час його вибору, спробуємо розібратись далі. Основополагающим фактором в выборе карнизов у нас является модель штор. Исходя из этого мы можем выбрать материал, из которого изготовлен карниз, соответственно количество уровней и естественно вид монтажа. Учитываем в обязательном порядке конфигурацию окна, форму и естественно размеры. Також стилістика інтер'єра німаловажною роль грає э, в виборі карніза. Так як карніз є декоративним украшенням інтер'єра. Звичайно, з практичної точки зору, карниз має витримувати навантаження від штор, гардин, ламбрекенів та іншого текстилю. Та значення мають не тільки довжина, а й пропорції. Для э, тяжелих моделей штори використовуються карнізи з более прочных материалов это могут использоваться деревянные карнизы металлические для более легких моделей используются э, струнные карнизы могут использоваться также соответственным образом и деревянные модели металлические но более маленького минимального диаметра для более тяжелых и плотных штор э, ни в коем случае нельзя использовать карнизы из мягких металлов а также из пластиковые карнизы так как впоследствии по течения времени они э, могут э, деформироваться а также могут даже и сломаться. Способ и высота крепления. Что варто знать про это? Карнизы, которые установлены ближе к потолку, они визуально увеличивают высоту самого потолка. А также при высоте более трех метров Желательно использовать карнизы с механическим или автоматическим управлением для удобства открытия и закрытия штор. Если у вас нет возможности такой, как установить кронштейны на стену, обратите внимание на потолочный вид крепежа. На установку выбирают карниз, продвиньте насколько легкое ковзание по нему киле с тазажимом, чтобы уникнуть незручность надали, дальней, на тяжеловажные